Когда-то таких уголков в Старой Одессе было много. Сейчас это, пожалуй, единственное место, которое сохранилось. И я горда тем, что к нему имеет прямое отношение мой дедушка, Малко Игорь Валентинович. Я была еще ребенком, когда он ушел из жизни. Он не запомнился суровым, нелюдимым, и мы, дети, его боялись. Я помню, когда приходила в гости к своей бабушке, Первым моим вопросом был, Игорь дома? И если он был дома, я не хотела заходить. Сейчас я стала взрослой, и мне очень жаль, что я так мало знаю о своем дедушке. Да, я знаю, он был членом Союза Художников, главой художественного фонда. Но вот каким он был? Мой дедушка. Малко Игорь Валентинович. он был одиноким человеком. Одиноким. Можно сказать, что он был человек сложного характера. То есть он не всегда находил э, общий язык с компаньонами своими по работе, или там с начальствами, или с заказчиками. Он был художник, монументалист. Ему, нравился, ему нравилась оформительская работа, дизайн, как теперь говорят. Вот. То ли внутренних помещений, то ли даже э, наружных помещений. И поэтому какие-то требования мы выставляли, он мог с ними не соглашаться, что, конечно, мешало его продвижению какому-то такому большому по... Потому что по своим возможностям он мог иметь очень большой такой, как бы, скажем, успех. Он не был гибким человеком, который, а, где надо он немножко там уступит, где надо он этого не мог. Это, конечно, мешало ему. Самому, может быть, ему это не мешало, но это мешало, и поэтому он порой был не что это происходило. Но что же делать, такой у него был характер. На поступки он был способен. 27 лет, когда люди уже фактически становятся на две ноги в жизни, он бросил все то, чем он занимался ранее. И решил, что это не его, что вот он должен заниматься этими. Поехал во Львов, поступил в этот институт, закончил его и уже вошел в эту деятельность. Занимаясь в институте, он уже делал работы. Одной из первых работ его было, это, если кто знает, в Одессе есть такой клуб портовиков, Одесский портовый клуб. Он оформлял, делал полное оформление внутреннего состояния этого клуба. Очень это взрывная была работа, она была очень красивая. Тогда у нас еще такого не было. Это было его большим успехом. Вот. После этого он оформил само здание управления Одесского порта. Одной из его гордостей, его работ было, он очень любил уголки Старой Одессы. И вот когда ему было поручено, и он сделал уголки Старой Одессы, которые вот одни, один из них, это на Приморском бульваре, туда вот за так называемым Тешкиным мостом, где находится маленький мостик, беседка, вот это, это называется итальянский дворик, вот это, это его работа. 70-е 80-е годы это как раз был период большой его творческой деятельности. Это как бы расцвет, можно сказать. Вот тогда было очень много заказов, которые поручали ему, поскольку он пользовался уважением и доверием, как человек, умеющий это выполнить красиво и да. на должном уровне. Его уважали и коллеги вице и начальство, там, которое все это распределяло эти работы. И поэтому он, и это не только в Одессе. В Одессе у него, допустим, было 6 или 7 работ, ну, которых сразу там все не И они распространялись еще на города другие. Это было Ростов-на-Дону, и Днепропетровске, во Львове, и Верени, и Измаиле. Э -э Рисование картины или там портретов, это было его увлечением. Это было его, можно сказать, хобби. И хотя он не был художников такого плана, но ему не раз предлагали устраивать выставки, его работу, но он отказывался. Тем более он относился к этому как к чему-то показному, и, собственно, он считал, что он в этом не нуждается. Очень много раз, разнообразных работ он любил многое нарисовать. У него много осталось у нас портретов своих родных, близких. Он рисовал улицы Одессы и других городов, какие-то места, которые ему нравились. Но это все оставалось как бы в семье, дома, в мастерской. И он это не находил нужным выставлять. Он считал себя немножко недооцененным. В начале 90-х годов, когда началось вот это разрушительное действие во всем нашем государстве, естественно, он оказался как гриза никому не нужен. Он бился во многие двери, пытаясь что-то где-то, что-то еще но это уже никому не нужно было. Тогда все было занято чем-то другим. И постепенно человек приходил к такому выводу, что что же ему делать, он же не нужен никому. Это явилось для него очень большим таким ударом, конечно. Это очень тяжело. Не каждый человек может выдержать этот удар и прийти. Потом у него же уже было не 30 лет, а это уже тоже имеет значение. Молодой человек, он еще думает, что перспектива откроется перед ним. Многие друзья его уже покинули, этот мир. Соратники его, коллеги его. И он оставался все больше и больше один. Как и в творчестве, так и в личной жизни. Потому что... Он не женился, он жил сам, у него старушка мать была, и он э, был, собственно, одиноким человеком, хотя несмотря на то, что э, ну, дети были там, допустим, он общался, но, в общем-то, в самом себе он был замкнут, что побудило его, конечно, прикладываться все чаще к, к выпивке, как это постигает у многих людей. Но... Это не явилось, как говорится, причиной его смерти. Нет, он не умер от того, что он стал алкоголиком. Он не был алкоголиком, да, он просто был человеком, который... Ну, в какие-то там, наверное, для него грустные там, дни тяжелые, он себе этим, как человек выпит, он забудется, и уже мир ему по-другому кажется. Просто поскольку он был одиноким человеком одиноким. Вот это смешно сказать, как же, у человека были дети, мама, и он одинок. Да, вот так бывает часто, что все равно он был одинок, потому что уже все то, что было когда-то, и уже жизни его этого не стало. И смерть его матери, которая все-таки, хотя он порой часто и не находил с ней там общий язык, но это был на тот момент самый близкий ему человек. И когда мать умерла, это было последней как бы, каплей с его состояния, его организма. Это и что повлекло. Тяжелый. Это был тяжелый стресс для него, а стресс этот привел к тому, что у него случился инсульт. Ну, все знают, что такое инсульт. К сожалению, он из него уже не мог вернуться к жизни. Два года он побежал в тяжелейшем состоянии и скончался. Но он был хорошим человеком вот. и заслуживал того, чтобы его помнили.